Что такое здоровье и как себя вести в трудной ситуации? Нужно ли обращаться к целителям или идти за помощью к священникам? Об этом и не только вы узнаете в программе «Дорога к храму». Каждый человек, живущий в этом мире, стремится к радости, к счастью, к крепкому здоровью. Но далеко не каждый находит прямой путь, который ведет к этим благим целям. Частенько нуждающийся в помощи обращается к народным целителям или, как сейчас модно называть, к магам различных величин. Вы обращались когда-нибудь к целителям или к экстрасенсам? Нет. А как вы думаете, они могут помочь людям? Все зависит, конечно, от психологии. Если человек верит в это, я думаю, помогут. Я, в общем-то, не верю в это сама. Но в нашем роду по линии отца все тетушки мои, все лечат и гадают. Но я в это не верю. А как это расценивать, я не знаю. Верю, наверное, иногда. Вот экстрасенсов смотрю. Возможно, кто-то в это верит очень сильно. И в силу своей веры это помогает. Но они не исцелят какие-то такие глобальные болезни или еще что-то там. А где искать помощь, когда тяжело? В себе, в друзьях, в близких. Экстрасенсы, наверное, если они хорошие психиатры, тоже, наверное, помогут, в принципе. Я думаю, что можно обращаться. В наши дни средства массовой информации буквально пестрят объявлениями о том, что потомственный маг или целительница решат все наши проблемы, причем едва ли не в день обращения. В половине объявления отмечается, что у целителя есть лицензия на работу. Казалось бы, все говорит о надежности дела. Есть только одно «но» – это мнение церкви об этой помощи. Целители, гадатели, экстрасенсы, их раньше называли волшебниками, колдунами, они существовали всегда. И церковь изначально негативно относилась к такого рода людям, потому что вмешательство в духовный мир, самовольное вмешательство, оно чрезвычайно опасно. Поэтому те объявления, которые заполонили желтые газеты, бульварную прессу, по телевизору показывают там эти всякие битвы экстрасенсов, конечно же, несомненно, мы оценим негативно. Священнослужители категорически против того, чтобы мы обращались в конторы магов и целителей. Почему? Попробуем разобраться. Есть четкая грань, которая церковью проводится. То, что врачи должны заниматься телом человека, лечить тело. Хотя, несомненно, болезни человека имеют духовную причину. Об этом сказано в Евангелии. Господь наш Иисус Христос, когда исцелял людей, Он всегда говорил: «Итак, иди и больше не греши». То есть Он подчеркивал, что болезни телесные имеют свою причину в духовности. Но, тем не менее, благословив врачебное искусство, то есть составление каких-то лекарств, снадобий, исправление каких-то переломов, вывихов, церковь говорит, что в духовную часть, как говорится, лезть не нужно. Духовной стороной должны заниматься на то, скажем так, особые люди, те же священники, которые занимаются на духовной стороной. То есть, как говорится, Богу Богова, кесарю кесаря. Среди них, есть просто шарлатаны, которые, скажем так, своими сеансами вымогают деньги у людей и пользы никакой не приносят. В смысле, я имею в виду, эффекта никакого нет от их действия. А есть действительно те, которые приносят эффект определенный. Но, судя по опыту, очень много людей к нам приходит на исповедь спустя какое-то время, когда они раньше обращались к колдунам, магам, экстрасенсам, гадалкам. Сначала рассказывают, что действительно получили какой-то эффект, а потом спустя время, например, спустя полгода или спустя несколько месяцев, у них какие-то фобии начинаются, страхи необоснованные, то есть они всего начинают бояться. Боязнь смерти, боязнь заболеть,
вот, за своих близких. Этот страх не дает им жить. Это, ну, как бы в лучшем случае. В худшем случае возвращается болезнь, усиливается эта болезнь. То есть, ну, получается результата никакого. Люди каются, просят у Бога прощения, что обратились, и действительно обращаются к Богу. Господь сказал, когда из человека изгнан бес, дьявол, он ходит, ищет по безлюдным местам и по пустыням, куда думает, кого войти бы. А потом думает, а лучше я вернусь домой. То есть домой куда? Того человека, из которого он вышел. Если место, то, откуда вышел бес, не занято Святым Духом, туда войдут еще более 7 злейших бесов. Это слова Господа нашего Иисуса Христа. Сглазы, порчи, привороты и многие другие манипуляции стали официальной практикой у специалистов такого рода занятий. Сейчас в России оккультными методами выздоровления занимаются примерно 300 тысяч целителей. Целительство существует уже много веков. Услугами народных врачевателей пользуются многие люди. Так стоит ли обращаться к таким специалистам? Действительно, у некоторых людей есть от рождения некоторые способности. Они могут видеть там, скажем, внутренние органы людей. Действительно, таких людей лично встречал. Вот. То есть мнение церкви таково, что это как бы некое испытание, которое дает Бог человеку, как он отнесется к этому дару. Если скажет, это мое, это здорово, вот я буду этим пользоваться, да, там, исцелять людей, вот, то это одно. А если человек скажет, Господи, я недостоин этого, забери это от меня, как многие святые, даже Блаженная Матрона, она в таком же настроении была, да, то есть я этого не желаю, это Божий дар, но и тяжелая обязанность. Исцелять людей – это на самом деле тяжкий труд. То есть это молитва, это жизнь в постоянном духовном напряжении, да, потому что идет, скажем так, как даже сами говорят, те целители, они берут вот этот негатив, который на человеке накапливается, эти болячки, берут на себя, что, естественно, не проходит бесследно. Обманщиков, выдающих себя за целителей, хватает. Фактически, биоэнергетика давно уже превратилась в один из сравнительно честных способов вытягивания денег у населения. К сожалению, очень большое количество экстрасенсов, да, целителей, обманным путем выманивают деньги с людей. Да, они имеют возможность что-то увидеть, что-то просмотреть и зацепить. Возможно, они сильные психологи. Невозможно, так они и есть, в принципе, что они психологи, да? Но кошелек, который они забирают с простого человека, это одна беда. А на самом деле самое страшное, что они людей программируют. Я просто вам пример вот из своей практики скажу. Недавно пришла женщина, говорит, ко мне, я обратился к какой-то там бабушке, ну, не играет роль, к кому она обратилась, и та сказала, что у тебя проклятие на твою семью, и, значит, ты умрешь, твои дети будут болеть и все остальное. Всякую, короче, ерунду наговорила. А человек это воспринял, на самом деле, прям очень к сердцу, к душе. Человек не знает, что ему делать. И она спросила, а как это снять? Что можно сделать? А та говорит, это произошло 150 лет назад, поэтому вы должны заплатить 150 тысяч для того, чтобы это снять. И вы знаете, таких ситуаций, таких, вот я то, что это слышу, вижу, да, то, что я в этой сфере кручусь, да, их очень много, но это беспредел. Порой доходит до абсурда. Объявления обещают избавить от болезней и недугов даже по фотографии. Звучит смешно, но отчаявшиеся люди попадаются на крючок и отдают мошенникам немалые деньги. В основном попадают люди, простые люди попадают. Люди, которые сидят на маленьких зарплатах, которые берут кредиты, чтобы просто жить. Потому что их программируют на то, что, ну, вот, грубо говоря, да, ты умрешь, да, если не заплатишь там 50 тысяч, а у человека там 10 тысяч зарплата. Ну, вот так вот. Человек идет, берет кредит, да, это что он хочет жить, да. Если вам говорят заоблачную сумму, и дают вам 100% гарантии, не дай бог, потому что мы не боги, мы не можем давать 100% гарантии, сразу вставайте и бегите. Частенько народные целители используют в своих лечебных обрядах православные атрибуты. Обставляются иконами, читают молитвы. Между сеансами посылают больных в храм поставить свечку, приложиться к иконам, приступить к таинству причастия.
Есть такое явление, вот, целитель может называть себя православным, может зависеть там свою приемную иконами, там какими-то, скажем, атрибутами православной веры. Ну, несомненно, действие это будет, ну, скажем так, как приманка. Да. Раньше такие на столбах висели баннеры всякие различные, рекламы, не знаю, сейчас есть. Например, баба Дуся поможет вам во всех ваших проблемах. Лечу молитвой, Библией и различными таинствами, например. Вот эта баба Дуся точно к церкви никакого отношения не имеет. Любая бабушка, которая православная, она знает, что лечит Господь Бог в церкви, в исповеди, причастии, в участии в святых таинствах. Поэтому церковная бабушка никогда не будет замыкаться у себя дома, принимать людей и заниматься целительством. Православная бабушка, она всегда скажет: вот, сынок или дочка, иди в церковь, попроси Бога прощения, потому что всякая болезнь – это следствие наших грехов, которые мы совершаем перед Богом. Всякая бабушка, она вот такая православная, она прежде всего направит в церковь, вот, укажет, какие молитвы нужно читать, чтобы человек сам обращался к Богу, сам молился. Приходит к кому-то человек, читает «Отче наш», потом еще что-то читает. Было человеку плохо, ему стало хорошо. Но они используют молитву как заклинание, понимаете? Это не заклинание. То есть, если мы молимся, священник молится, или кто-то молится, обращается как к Господу, понимаете? То есть, идет общение с Господом, или с Божьей Матерью, или со святыми. У Господа нет ничего механического, то есть, чистое общение. Православие ставит проблему понимания болезни достаточно широко. Любой грех, нарушение заповеди – это болезнь. Через грех нарушается целостность духовного и душевного бытия человека, которая, если не врачуется в церкви через покаяние, ведет к телесной болезни, проявляющейся остро или хронически. Вот нам порчу навели. Идем к бабке, она порчу снимет. А порча – это наша греховная жизнь, понимаете? Вот это и есть порча. Дело в том, что человек живет не по заповедям Божьим, он нарушает их все заповеди. У нас вот недавно прославили одного святого в греческой церкви, Паисий Святогорец. Вот. Он, знаете, что говорил? Если человек живет по заповедям Божьим, исповедуется, причащается, так под него порчу можно лопатой подгребать, ему ничего не будет. Понимаете? Поэтому лучше к бабкам не ходить, тем более к экстрасенсам. То есть, получается, они деньги берут большие, эффекта нет никакого, то есть эффект на какое-то время есть, а потом становится людям еще хуже. Духовный мир, он двуполярен же. Получается, можно и оттуда получить, и оттуда исцеление. Только Бог, Он лечит безвозмездно и, скажем так, на пользу нам. А если это магия экстрасенса какие-то, получается, что это как кредит взаймы. То есть надо потом платить проценты. Ты, может, и получишь на какое-то время исцеление, потом будет хуже. Поэтому я так думаю, что это не только не полезно, но и опасно. Несомненно, там некие явления происходят. То есть люди не зря на протяжении тысячелетий обращаются к колдунам, экстрасенсам. Но те силы, которые действуют в них, они не от Бога. Вот есть такое мнение в церкви, что эти силы, которые не Бог, а лукавый дает им, этим целителям, гадателям, вот они были при грехопадении, при изгнании Адама и Евы из рая похищены у тех первых людей, которые обладали этими сверхспособностями. Да? И то есть теперь дьявол дает немного, а забирает все и навсегда. Дает немногое и ненадолго, а забирает бессмертную душу человека навсегда. Неискушенному человеку трудно бывает оценить духовную опасность нетрадиционных методик исцеления. Поэтому, собираясь прибегнуть к услугам народной медицины, обязательно посоветуйтесь со священником. Мы сейчас находимся в храме. Здесь
привезли для поклонения мощи, то есть частицы святой блаженной Матроны Московской. Вот пример истинного исцеления, пример истинной помощи от Бога. То есть мы знаем ее жизнь, она никогда не говорила, там, я сама исцеляю, она говорила, Бог исцеляет через меня, я лишь инструмент. Да? То есть это сознание своей немощи, своей греховности. А у экстрасенсов не так. Каждый из них будет заявлять, это я исцеляю, это вот я такой хороший, такой вот у меня способности такие. Да, я православный, да, я посещаю храмы, да, я считаю, что обязательно надо посещать храм. Почему? Потому что очень важный фактор. Там собирается очень большое количество верующих людей. И вот эта общая массовая энергетика, она создает такой энергоканал, через который, если ты с чистым сердцем заходишь искренне, ты можешь на самом деле исцелиться и вылечить себя. Человек по своей духовной неграмотности не задумывается над своими поступками и доверяет любому встречному, воздействуя на свое подсознание, на свою жизнь. Не зная того, что происходит в духовном мире, не имея представления о том, люди туда по-дилетантски проникают, и зачастую результат в основном, в подавляющем большинстве, отрицательный. Все, наверное, помнят, в начале 90-х был целый вал всяких колдунов, этих экстрасенсов. До сих пор он Кашпировский катается по стране, он на остановке его плакаты висят. То есть люди забыли уже, к сожалению, что после вот этих вот массовых сеансов пошла огромная волна просто обратная с обращений уже к медицине официально, потому что люди, которые надеялись исцелить там какой-нибудь прыщ, там получали раковую опухоль, да, то есть это вот такое вот было. И, к сожалению, память людей короткая. И вот сейчас опять все эти целители, они привлекают внимание. Почему? Потому что не нужно трудиться, да, приди к экстрасенсу, там, он тебе над тобой пошепчет, руками помашет, и все, и там получишь исцеление тяжелой болезни, да. А к врачам нужно идти, там, так сказать, операцию ложиться, да, какой-то труд нужно перенести, даже, может, боль, там, страдания, да, там, операция это тяжелый, допустим, процесс и болезненный. Вот, то есть люди желают легким путем получить телесное здоровье. Вот, забывая о том, что есть духовная сторона. Я бы сказал, что тут скорее вредно для целителей, а не для людей. То есть человек после моего сеанса уходил оздоровленный, бодрый, а я себя чувствовал, как будто его болезнь мне передавалась. И с практикой я понял, что, возможно, лучше все-таки обучить человека, быть здоровым сразу, а не исцелять его. И даже, как в Библии написано, как Иисус, лучше не кормить рыбы, а научить его ловить. И вот тоже в целительстве я рекомендую все-таки обучать людей быть здоровыми. То есть это как наставничество. Не исцеление, а наставничество. Существует много определений здоровья. Наиболее авторитетным считается формулировка Всемирной организации здравоохранения. Здоровье – это состояние полного физического, духовного и социального благополучия, а не только отсутствие болезней или физических дефектов. Человек – высшее творение Божие. То есть он вправе выбирать между добром и злом. Выбор каждого человека. Хочет он идти к целителям или в храм Божий. Получается, вот человек страдает от бесов, он идет поклоняться бесам. Когда бес подходит к тебе и пытается тебя каким-то образом искусить, и если ты на это не подписываешься, то есть ты считаешь, что я считаю, я это чувствую, что я нахожусь под защитой именно высших светлых сил. И мне, в принципе, это достаточно для того, чтобы быть спокойным и не бояться таких негативных воздействий в виде порчи, сглаза, проклятий и тому подобное. В рунах есть символ целительства, руна Альгиз, которая у меня на доске сзади нарисована. Она как раз переводится в высшие силы и обращение к высшим силам. И в рунах, к примеру, считается это символ молитвы вообще. То есть, когда человек обращается к Богу в молитве с воздетыми руками в таком символе, как бы, это и есть руна Альгиз, и она считается символом всех целителей, символом психологов, всех, кто помогает людям. И любой вид целительства – это и есть молитва, обращение к Богу. Но многие люди не могут напрямую обращаться к Богу, и им всегда нужен посредник. В самом распространенном виде этим посредником служит храм, где люди приходят к священнику, к иерофанту, либо еще как-то называют. То есть наставник, который дает им наставление от Бога и исцеляет. Кто-то молитвой, кто-то словом,
по-другому, кто-то еще как-то. Но эту же задачу, в принципе, играют все виды целителей. Просто они не привязаны к какой-то религии. И каждый специалист просто в своем каком-то течении находится. Поэтому я за то, что должна быть свобода вероисповедания. И каждый целитель просто проповедует свое видение Бога, к примеру. И через него тоже посредничество идет какое-то. И каждому всегда приходит свое. То есть я уверен, что каждый человек, который желает пообщаться или получить наставление, или исцелиться, найдет именно своего специалиста. Кто-то придет в храм, кто-то найдет старую мудрую бабушку, которая даст совет нужный в тот момент. А кто-то еще куда-то, кто-то к психологу придет. В принципе, то же самое, только на его доступном языке для человека, то есть каким-то научным языком. Хотя везде одно и то же. Везде Бог, только под разными названиями. Ни один целитель на самом деле, правду говорю, не может исцелить другого человека. Это все неправда. Целитель может только помочь исцелиться. Но надо не забывать еще один нюанс. Любой целитель работает в основном на энергетическом плане. То есть чистит человека, разблокировку делает энергоканалов, так называемых чакр, может восстанавливать энергетику человека. Но еще есть один момент, это физический план. Если человек на физическом плане не хочет себя менять, то никакие энергетические чистки не помогут. Потому что человек должен отказываться от вредных привычек, начинать правильно питаться и тому подобное. И еще есть один фактор, это духовный план. Если человек будет меняться на духовном плане, а что такое духовный план? Каждый понимает по-своему духовный план. Я понимаю духовный план. Это когда человек находится под воздействием своих негативных чувств, да, зависть, ревность. И если это все управляет им, то это очень плохо. Вот в этом случае как раз помогает религия, церковь, православие, ислам и тому подобное. Да? То есть это помогает человеку на самом деле бороться вот с этим бесом, который есть в человеке. В каждом человеке есть бес, в каждом человеке есть. Но если ты ближе идешь, живешь по совести, живешь правильно, ты победишь этого беса, и он никогда не будет, скажем, управлять тобою. То, что они, если люди есть некоторые чистые, тогда их помощь может быть. А так, если он грязный, он еще и себя, и родных, и близких. Поэтому это опасное дело вот ходить другим. Они же берут, хватает и на других перекидывают. Поэтому, я не знаю, вот люди должны быть с головой, сами разбираться, как бы научиться. Если это астролог, либо кто-то, кто с какими-то энергиями работает, у него, наверное, какая-то должна быть аура сама по себе даже очищена. И если с этим человеком рядышком находишься, и он, какое-то, внутреннее доверие к нему есть, то, наверное, можно. Потому что по-другому никак. И, не знаю, по отзывам каких-то других людей только. Кому-то обращаться знающему, да, а к незнакомым целителям, к бабушкам, которые там, или гадалкам еще хуже, мне кажется, это неправильно. Да зачем? Я не вижу смысла. Глубоко пойдем. Зачем нам целители? Уже как-то практика есть. Помогал. Одни отдают последние деньги, желая избавиться от болезней и неприятностей. Другие же, наоборот, слишком скептически относятся к народным целителям и их обещаниям и прямиком идут в церковь. Каждый выбирает свой путь, но прежде чем вы пойдете своей дорогой, подумайте о последствиях. Наши отверзиши уста наши возвестят хвалу Твою. Время сотворите, Господи, славим Бога. В начале октября епископ Салаватский и Кумертаускский Николай совершил божественную литургию в расположении 12-й отдельной гвардейской, инженерной, Кенигсбергско-городокской краснознаменной бригады Центрального военного округа в поселке Алкино Чешминского района. По окончании литургии был совершен чин славления, после которого епископ Николай обратился к военнослужащим с проповедью. Я думаю, это богослужение останется в вашей памяти долгое время. Не только за период службы здесь, 1 год, но и дальнейшие годы вашей жизни. Затем владыке была проведена экскурсия по военной части. Он посетил казармы и побеседовал с личным составом. Епископ Николай побывал в столовой, где питание военнослужащих организовано по принципу шведского стола.
Владыка также посетил кинологический питомник, где собак учат распознавать взрывоопасные вещества, мины и снаряды. Ему были показаны служебно-розыскные и сторожевые породы собак.